Привет! Сегодня я буду рассказывать вам о своем проекте, и концентрировать в рассказе я буду на общих вводных об игре и на механике передвижения, а также на том, что она нам дает. Но сперва эстетическая вводная. Действие разворачивается в богомерзком ПКТ, расположенном на сопках, и в этой агрессивной среде мы будем существовать в тушке человека с ограниченными возможностями, за которым медленно движется всепоглощающая мгла. И мы будем вольны попытаться уйти от нее, насколько у нас это получится. А на пути нам будут встречаться различные препятствия, как пассивные, так и активные. На данный момент игра представляется следующим образом, но в силу экспериментальности проекта есть вероятность, что многие элементы будут изменены. Теперь поговорим про передвижение. У нас в управлении физический болванчик, мы можем манипулировать его руками. Под каждую руку своя отдельная клавиша, нажав на которую мы вытягиваем эту руку. После чего мы можем схватить на ЛКМ левой рукой и ПКМ правой рукой. Также с руками работает и тело. Мы можем перевернуться, сесть, согнуться и так далее. И таким образом нам подвластно все тело, кроме ног. Что это нам дает? Возможности. Такая механика управления порождает непредзаписанные возможности интеракции с миром. Мы можем залезть в окно, перелезть через забор, хватать предметы и манипулировать ими. Аккуратно подползти, варьировать характер передвижения. И для всего этого мне, как разработчику, не требуется проводить дополнительную работу. Разве что по ограничению. И при всем при этом действия сохраняют в себе драматизм, который в иных случаях пропадает. Конечно, такой подход несет свои сложности, но со всем этим мы будем разбираться по ходу дела. Также такой подход нам дает ощущение телесности персонажа, которое воспроизводит опыт физической ограниченности. Чтобы раскрыть это более подробно, давайте окинем взглядом другие игры. Обычно в них ты управляешь упрощенной капсулой с ограниченной подвижностью, влияние на которую со стороны других сущностей довольно сильно ограничено. И у тебя складывается такая же упрощенная концептуализация собственного персонажа, которая не обращает на себя никакого внимания, и ты даже не замечаешь ее. Ибо ты не можешь в процессе, например, споткнуться, зацепиться рукой на ходу и тому подобное. И в твоей голове нет нужды вырисовывать более подробный образ, нежели капсула. Ибо детали будут нефункциональны. Обычно большего не надо, но когда нужно воспроизвести тему инвалидности, этого недостаточно. Как мне кажется, я смог добиться расширенной концептуализации. Находя важную обратную связь, я не чурался предоставить на тест на имеющиеся наработки. И в процессе некоторые тестировщики, пытаясь справиться с болванчиком, отходили от компьютера, ложились на пол и совершали необходимое движение, анализируя его. Например, переворачивались со спины на живот, а после пытались воспроизвести это действие в игре. Это, на мой взгляд, свидетельствует о иной концептуализации игровой тушки. У тебя есть четкое ощущение, что у тебя есть руки, ноги, туловище, и что все это подвижно и сказывается на управлении персонажем. Например, ты четко ощущаешь, как у тебя свисает нога с уступа, как она тянет тебя вниз, ощущаешь, как заплетаются руки и так далее. Это ощущенчик лучше раскрывает предоставленную тему. Но вернемся к привычным играм. Скудный список взаимодействий и других игровых акторов с играющим приводит к тому, что ты вскоре изучаешь этот список наизусть, начинаешь осознавать ограничения твоего антагониста. Противостояние с ним теряет драматизм, ты начинаешь ощущать себя неуязвимым в некой степени. Ведь все, что может некий моб, это подойти и ударить тебя, в то время как ты будешь пытаться убежать. Или, сблизившись, спровоцировать мини-кат-сцену с геймплеем, в которой он якобы хватает тебя. Но он не может действительно схватить, остановить, не может помешать уйти, разве что заблокировать проход, но это происходит опосредованно. А с представленной мной выше механикой есть потенциал создания более комплексных действий. Например, моб может буквально схватить тебя или дернуть, тем самым стащив тебя с удобной для обороны позиции, изменив условия противостояния. Или затянуть тебя обратно в канализацию при твоей попытке уйти и тому подобное. И за счет физической реализации ты будешь ощущать прикладываемую им силу в противодействии твоей. Это суммируется и приумножается непредзаписанными действиями, о которых я говорил двумя абзацами выше. Это дарит больше интересных геймплейных ситуаций.
Подобные механики за счет более комплексной концептуализации обращают внимание на фактор телесности, что в игре такой темы довольно актуально. Создают интересные формы взаимодействия и создают чувство большей наполненности сторонних существ, подчеркивая ощущение неполного контроля происходящего. Ну а касательно левел-дизайна, пока набросок такой. У нас есть 3 зоны уровня, которые отличаются между собой по высоте и по, собственно, структуре. Самый верхний уровень — это будет город. Ниже будет расположена окраина города. Там будут шиномонтажки, там будут гаражи и вот всякие подобные периферийные структуры. И самый низкий уровень — это будет прям граница, прям окраина. Там будут расположены линии электропередач, теплотрассы, болотца под ними, входы-выходы, коммуникации, канализации и всякие строительные работы по укреплению, да, склонов и так далее. На каждом уровне планируется свой геймплей и эмоциональное насыщение. На 2 верхних уровнях я планирую сделать основу для комбинации 2 видов передвижения — лежа и на коляске. Среди препятствий самые обычные препятствия для колясочника — это пандусы, поребрики, неровности ландшафта и так далее. Также агрессивность среды будет выражена в редких обитателях этого места, взаимодействие с которыми, как мне кажется, будет реализовано интересно за счет имеющихся механик и необычного подхода в создании. Но сейчас давайте поговорим про актуальный статус проекта. Говорить о каких-либо версиях я не буду. Сейчас самый ранний этап. Я создал базовые механики управления, протестировал их и понял слабые и сильные стороны. Сейчас мы переиначиваем техническую часть этих механик и детализируем. Параллельно идет работа над левел-дизайном. Создаются небольшие отрезки и изучаются, насколько это хорошо и углубляют имеющиеся механики, насколько это интересно в действии. Над проектом работает 2 человека. Прогресс двигается довольно медленно, поэтому если тебя заинтересовал наш проект и есть желание помочь, пиши в личные сообщения. Мы будем рады помощи кодеров, технических художников и звуковиков. Также у нас есть другие социальные сети, где вы можете следить за новостями о проекте. В следующей части расскажу более подробно о левел-дизайне. А сейчас на этом все. Пока.